рабочими буднями стала для нас и одна из республиканских целевых программ «Энергокомплекс». Начиная с 60-х, советское государство стало уделять развитию атомной энергетики главное внимание. Никому не позволялось мешать этому. Даже КГБ. Эти недавно рассекреченные документы КГБ показывают, что с 79 по 86 год правительство игнорировало сообщение о том, что конструкция реакторов на Чернобыльской АЭС имеет серьезные недостатки. Руководство Чернобыльской АЭС во главе с директором Виктором Букановым запустило в эксплуатацию 4-й энергоблок досрочно, чтобы обеспечить себе и партийному начальству значительное вознаграждение. Безопасность была на втором месте. Буканов, директор Чернобыльской АЭС, был готов пойти на что угодно, чтобы построить эти энергоблоки вовремя. Например, по проекту перекрытия полагалось изготовить из огнестойких материалов. Но этих огнестойких материалов не было, а так как перекрытие надо было установить быстро, он использовал сгораемые материалы. Несчастные случаи бывали часто. Да и скрывал. Испытания, проводимые в ту ночь, нужно было провести еще до пуска 4-го энергоблока. Теперь все это дает о себе знать. В активной зоне реактора происходит что-то угрожающе серьезное, но никто в помещении пульта управления не подозревает об этом. Несколько регулирующих стержней и сборов находятся в активной зоне реактора, но лишь частично. В нижней части активной зоны, не всегда контролируемой датчиками, резко нарастает мощность. Реактор стал невидимой миной замедленного действия. Нарастающее давление внутри 4-го реактора АЭС сопоставимо со смятением в душе человека, контролирующего события ночи, заместителя главного инженера Анатолия Дятлова. Дятлов по-прежнему намерен выполнить испытание, невзирая на возражения операторов. Причина может крыться в его отношениях с руководством. Дятлов уже получил выговор от местного парткома за грубое обращение с подчиненными. Его прямой начальник Николай Фомин ждет повышения. Успешное проведение испытания может помочь Дятлову занять место Фомина, и тогда он уже не будет простым инженером. Но у Дятлова есть и более темная личная тайна. В 60-х годах он работал в Сибири, устанавливая ядерные реакторы на подводные лодки. В ходе следствия выяснилось, что там в результате
Это все параметры испытания турбогенератора. Мы начинаем. Это что-то не прав. И что такое не прав? Может, для тебя прекрасно, а для меня пока. Я пока об этом. Мы вот думаем. Второго уж думаем. Включить два резервных насоса. Включить два резервных насоса. Резервные насосы включены. Хорошо. Ну что, Александр Ильич, начнем испытание? Подача пара на турбины отключается. Они постепенно теряют обороты. Питание будут обеспечивать резервные дизель-генераторы. Но они начнут выдавать ток лишь через 40 секунд. Могут ли замедляющий ход турбины обеспечить работу насосов до включения дизель-генераторов? Без воды реактор может выкипеть досуха, как забытый на плите чайник. Но для Дятлова, который не подозревает о горячем пятне, разрушившемся внутри реактора, риск остается чисто теоретическим. Питание турбин отключено. По мере остановки турбин насосы выдают все меньше воды в реактор. Все больше пара образуется из быстро исчезающей воды. С каждой секундой давление пара нарастает в невидимом горячем пятне. От повышения давления пар врывается в насосное помещение. Перваченко входит в огромный реакторный зал, чтобы увидеть то, что никто раньше не видел. Давление пара в реакторе достигло такой силы, что поднимает 350-килограммовые наконечники регулирующих стержней. При повороте аварийного тумблера АЗ-5 регулирующие стержни устремляются вниз для снижения мощности. Но это приведет к непредвиденным и страшным последствиям. На концах регулирующих стержней были графитовые вытеснители. И в первые секунды после погружения в реактор графит приводит к повышению, а не к понижению мощности. В момент нажатия Z5 на взрыва мощность выросла не в 2, не в 3 раза. Она выросла
глаза. У меня там, ну, понимаете, да, стены, лицо, бетон,